Всем привет! Я Эльдар, представитель компании Blackstone, и сегодня расскажу вам о нашей продукции пневмоэлементы для пружинных подвесок. Что такое пневмоэлемент? Пневмоэлемент – это цельная резиновая оболочка с возможностью управления через ниппель. Для кого может быть актуальна наша продукция? Это автолюбители, которые как активно эксплуатируют свой автомобиль, так и хотят что-либо изменить в характеристиках подвески автомобиля. Это прежде всего проблема просевших, уставших пружин, перевозка тяжелых грузов. Это может быть лодка, прицеп, квадроцикл, поездка на дачу с семьей, продольные поперечные крены и многое-многое другое. То есть, установив пневмоэлементы Blackstone в свою подвеску, появляется возможность регулировать ее характеристики. Мягче, жестче, выше, ниже. Можем даже регулировать левый и правый контур. Монтаж пневмоэлементов очень прост и под силу любому рядовому автолюбителю. Мы берем наш пневмоэлемент, спускаем давление прямо через витки пружины, просовываем в подвеску, распределяем, и по сути наш автомобиль уже готов к работе. Для удобства регулировки давления мы предлагаем вот подобные комплекты подкачки. Выводим комплект подкачки в удобное для нас место. Это может быть бампер, фаркоп, лючок бензобака, багажное отделение автомобиля. То есть именно то место, куда удобно подойти с насосом и компрессором. После чего у нас появляется возможность менять характеристики нашей подвески. Гарантия на всю продукцию Blackstone составляет 1 год без ограничения пробега. Подробная информация на нашем сайте, ссылочка в описании.